Hoy Сегодня у tenemos нас una charla лекция посвящена sobre las obras произведениям de Nicolas Николая Benoit. Бенуа. Я назвала He llamado лекцию esta «Готические conferencia Las фантазии fantasías Николая góticas de Бенуа Nicolas Benoit к para el aniversario 210-летию 210 главного del архитектора arquitecto Петербурга. principal de Peter Gauck, Потому porque что в este этом año, году, el 13 de а, junio, 13 июля, ha исполнилось cumplido 210 лет со 210 дня рождения años Николая Леонтьевича este Бенуа. arquitecto y И, por supuesto es конечно, это una buena хороший повод excusa para вспомнить о acordarnos de том, su какой contribución вклад он внес en la cultura y la в arquitectura de культуру и в Rusia. arquitectуру России, Pero но esta contribución es tan grande этот que por вклад настолько supuesto no велик, puede caber что, конечно, en una одну sola лекцию charla. никак невозможно Por tanto, упаковать. he Поэтому decidido construir я nuestra решила charla сегодняшнюю лекцию построить a base de все-таки una serie de на ряде cuestiones que вопросов, muchas которые veces часто surgen возникают en в cuanto связи al с tema темой de la готики и arquitectura gótica неоготики, для y того, чтобы neogótica, para, на con el примере ejemplo de la творчества obra de и Nicolas графического Benoit, наследия Николая Леонтьевича fijarnos Бенуа en а, particularidades de обратить estos внимание на estilos que какие-то no siempre son особенности этих стилей, obvias para которые не las всегда personas que бывают no очевидны tienen directamente que ver con la людям, не arquitectura. связанным напрямую с Y para архитектурой. todas las И personas que tienen для que ver всех, con el не связанных arte, с aquí les творчеством, van a здесь будет interesante ver cómo интересно то, interpreta un как arquitecto un архитектор estilo histórico интерпретирует y usa con исторический mucha стиль libertad las и очень posibilidades que este свободно estilo da использует en su его obra. возможности в своем Voy a творчестве. presentarme un poco. Yo me llamo Yevgenia Ну, Petrashen. я Yo soy представлюсь. jefa del programa Меня зовут educativo Евгения Diseño Павловна del Medio Петрашень. Я de являюсь la руководителем Universidad de образовательной San программы «Дизайн Petersburgo. среды» Además, Санкт-Петербургского государственного университета. una parte de mi actividad Кроме tiene que того, ver con el Centro de la Preservación del часть моей Patrimonio de деятельности la Universidad de связана San с Центром Petersburgo. сохранения культурного Estoy наследия también en la Санкт-Петербургского Unión университета, de Arquitectos de San с Petersburgo Союзом y архитекторов es mi iniciativa, un Санкт-Петербурга. proyecto que se llama И la Casa я de Campo являюсь de инициатором Benoit, проекта una «Площадь Бенуа в residencia de arte Петербурге» de la как universidad резиденции en МФ Petergov. БГУ. Aquí a la Вот там izquierda и ven слева los вы códigos de видите esta comunidad en las QR-коды redes сообществ sociales. этого Si les проекта interesa, в pueden социальных unirse сетях. mediante estos Вот, códigos y если будет ahí van a интересно, ver то la присоединяйтесь с помощью actividad de nuestro QR-кодов, proyecto. и там можно A увидеть veces somos más activos, a деятельность veces menos, нашего pero hoy vamos a hablar проекта. de otras cosas. Она Y более la менее активна, но сегодня siguiente мы charla будем sobre говорить о ней. Leonti И я Benoit, думаю, así que больше vamos a дождемся hablar de nuestro в proyecto. следующей лекции, которая будет связана с Леонтием Николаевичем Yo Бенуа. soy miembro de la familia Benoit. И Nicolai es я являюсь членом mi семьи Бенуа. triple bisabuelo. Николаю Леонтьевичу я Es tres veces mi трижды bisabuelo. привержена, ¿Qué es la получается, familia Benoit? пра-пра-пра. Es Что же такое семья una Бенуа? dinastía Семья internacional Бенуа artística. Su на fundador самом деле fue de origen интернациональная francés творческая y династия. viajó a Rusia Ее основатель в России salvándose de la выходцы Revolución из Francesa Франции. y en su diario И escribió que estaba приехал он в salvando a Россию su спасать prole también de от los ужасов horrores de французской la Revolución революции. И Francesa. в своем дневнике он писал о том, что он En спасает Rusia, en свое San потомство Petersburgo, se после casó con una французской alemana, революции. Yekaterina Groppe, y tuvieron И una familia здесь он grandísima, женился в 18 Санкт-Петербурге hijos, на solamente 11 немке sobrevivieron Екатерине y Гроппе. solamente И у них была 5 огромная hijos que семья, se 18 casaron se детей. consideran ya Вначале, fundadores правда, de la только 11 estirpe детей, de и Benoit. только 5 En la сыновей segunda считается, generación de los Benoit en считаются Rusia, основателями уже su representante рода. más famoso es, por Ну и supuesto, вот во втором Nicolai Benoit. поколении En семьи este Бенуа в retrato de России familia наиболее известным pintado por uno de представителем, los безусловно, amigos является Николай de Леонтьевич Louis Бенуа. Benoit, del Вот primer на Benoit. этом семейном портрете, который написал Nicolai es один из el niño друзей pequeño con la banderita que está Владимира sentado sobre Бенуа, una cómoda detrás de las Николай espaldas de Леонтьевич — sus это тот padres. Y маленький ребенок с sobre esta флажком, который persona сидит на va a комоде ser за nuestra charla de спинами hoy. своих родителей. Nació el 1 de И julio de вот об этом 1813 человеке сегодня и y пойдет у нас falleció речь. ya en Он родился 1 1898. июля 1813 года Es decir, и vivió скончался в una vida bastante 1898 prolongada, году. То есть sobre у него todo si была consideramos очень que fue el siglo большая, XIX. También особенно fue в una vida muy около feliz. XIX века, очень продолжительная Mm, и очень Podemos hablar de cuán счастливая и exitoso fue удачная como жизнь. arquitecto А, y una persona О том, participante en la насколько comunidad. он был успешен,
juzgando por sus как архитектора, condecoraciones. как Tuvo muchos общественной órdenes de деятельности San свидетельствует, Vladimiro, безусловно, de Santa Ana, de San награды. Вот вы Estanislao, de видите здесь diferentes grados, целый список. por Орден Святого distintas Владимира, obras y Орден Святого proyectos. Станислава, Орден Святой Анны второй степени, En Святого Владимира первой степени, 1885 incluso за obtuvo un различные escudo de его armas проекты. de una И estirpe de nobles y в para 1785 году festejar он был даже los 50 пожалован años, las bodas de дворянским oro гербом и de su потомственным labor, дворянством. tuvo otro orden, otra В orden de честь Santa Ana, 50-летия творческой y ya деятельности ahora entra получил en la орден lista de Святой 100 Анны mejores первой степени в arquitectos de 1986 Rusia y de году. las personas И que уже son в la наше gloria de время Rusia. Николай Леонидович En Бенуа estas как listas человек hay otros перечислен в 100 arquitectos, лучших pero архитекторов России bastante и в список pocos людей, составивших славу России. Ну, entre las это personas que в se этих consideran списках la есть gloria de и Rusia. No hay архитекторы, pocos но arquitectos, достаточно no hay muchos небольшое arquitectos, количество perdón. En San э, Petersburgo, Nicolai Benoit среди dejó людей, relativamente составивших славу pocas России, obras, архитекторов немного. unas 20 Вот. construcciones, И, с одной стороны, в самом Петербурге он оставил не так уж много pero своих произведений, а, около 20 построек. estuvo trabajando Но mucho он tiempo en el ayuntamiento y estaba vigilando todas очень las большое obras, время todos los был planeamientos, todo lo que se estaba construyendo en San Petersburgo. на Y службе en в городском particular fue el управлении и arquitecto надзирал principal de la за ciudad de Petergov, строительством, планировкой, que se formó эксплуатацией, bajo за su всем, что происходило gestión y в influencia. Санкт-Петербурге. И, в частности, он был También главным архитектором con su города participación se Петергофа, finalizó который, в общем-то, el весь complejo arquitectónico сложился del Parque de под Petergov, его que es непосредственным tan famoso. руководством и влиянием. Также Y именно otro как arquitecto muy архитектор-строитель famoso, завершался Stackenschneider, que también ансамбль erigió muchos edificios en San знаменитого Petersburgo y парка Petergov y Петерговского, fuentes en la и residencia imperial, не менее знаменитый, чем он, архитектор Штекеншнейдер, который siempre возвел тоже множество presentó построек sus и proyectos a в Benoit para su Санкт-Петербурге, и в beneplácito. Петергофе, и новых фонтанов в резиденции Las императорской obras de целый Nicolai арсенал Benoit создал. Он, в son el общем-то, testimonio de согласовывал свои su gran проекты с Николаем maestría y Леонидовичем por esto Бенуа. me pareció importante А, enseñar, hacer ver Работы cuál fue Николая su Леонидовича camino en la свидетельствуют о arquitectura, его su camino э, inicial. Yo невероятном calculé cuántos мастерстве, años и мне estuvo показалось здесь estudiando очень важным y me salieron показать, 18 años. э, Desde los каков 14 был fue его matriculado en la Academia de Bellas Artes para первоначальный estudiar путь в arquitectura архитектуре. durante 9 И años. я Cuando посчитала, terminó что la когда academia, учился Николай Леонидович Бенуа, он учился obtuvo 18 лет, primero una medalla de поскольку plata с y después 14 una лет medalla он de был oro. зачислен в Академию художеств для Y инженерных esa специальностей medalla и de сроком на oro 9 le лет. daba el А, derecho a un И по viaje окончании он becado получил durante 6 años значит, para estudiar arquitectura en сначала Europa. серебряную, потом золотую медаль. Pero antes de И salir эта золотая con esta медаль beca, по окончании курса давала tenía право que на пенсионерскую tener unas prácticas de деятельность с construcción содержанием в dentro de течение 6 Rusia лет y fue también un periodo de изучения su архитектуры turno, de esperar Европы. su turno para la beca en Но Europa, прежде чем porque выехать tenía на que ver эту con el regreso практику, de los необходимо было anteriores becarios пройти antes строительную de que практику uno в России. И nuevo, вместе с тем это otro был период egresado, pudiera ожидания, viajar. так сказать, очереди Y на las prácticas de прохождение construcción стажировки в Европе, поскольку duraron было 3 связано с años. вопросами возвращения Mm, предыдущих пенсионеров. Nicolás Benoit en este Если tiempo прежде estaba чем ayudando новый a un catedrático выпускник suyo de академии la отказался academia, el ехать, profesor предыдущий Mayer, должен вернуться. Соответственно, ampliando la строительная primera escuela практика clásica заняла de San у Николая Petersburgo y Леонидовича 3 después года, estuvo trabajando con в Konstantin течение Thon, fue которых su он ayudante сначала menor, primero en как San профессор, у которого Petersburgo, заканчивал курс в en Академии художеств la Iglesia de la профессора Presentación Майера de при María y después en осуществлении dos первого proyectos посещения музея в principales de Thon Санкт-Петербурге, ya en а Moscú. затем En сотрудником с Константином Тоном 1838, был para его 2 años, помощником. fue И уже trasladado в Benoit a Петербурге Moscú при строительстве para participar en los церкви proyectos Возведения во del храм Templo de Cristo Пресвятой Salvador y Богородицы, el а Palacio de затем на Kremlin. двух главных проектах Y ya a los Константина 27, Тона, en который verano de провел в Москве в 1840, 1856 Nicolai году, fue de на 2 viaje por года Europa para seis Бенуа был años. переведен в Москву Fue для una участия ruta в grandísima, проектах Alemania, храма Христа Italia, Спасителя Francia, otros и países. Кремлевского дворца.
Pero por уже supuesto, 27 para лет, todos los летом becarios 1840 académicos, года, Italia Николай Леонович fue отправляется в lo путешествие по principal, Европе на 6 лет. Там el колоссальные principal маршруты, espacio которые de su beca. обходила и Entonces Германия, и estuvo ahí Италия, 6 años, Франция и другие страны. regresó a Rusia ya Ну, con конечно, 33 для años. всех академических Entonces, en профессионеров total fue Италия была que таким pasó основным 18 años estudiando. Hoy, пространством для en стажировки. el marco И вот de 6 лет mi charla, Николай Леонович vamos проводит a в Европе responder a unas и preguntas возвращается в que me Россию parecen уже в interesantes en 1931 году, то cuanto есть в al 18 tema лет. del Он estilo gótico en la obra de Benoit. посвятил обучению. ¿Qué fue lo que lo inspiró? Después, И ¿cómo pudo сегодня convertir su в afición рамках por lo моей gótico en лекции las мы попробуем construcciones ответить на arquitectónicas? несколько вопросов, которые ¿Qué мне difiere кажутся интересными в la связи с gótica темой auténtica del готического medioevo стиля europeo в del estilo творчестве Николая neogótico que Леонтьевича se Блока. divulgó Во-первых, por чем он Europa y en вдохновлялся? Rusia en el siglo В том, XIX как y это tenía un увлечение sentido готикой particular. получило свое El воплощение simbolismo y la в influencia удивительных del estilo архитектурных gótico también произведениях, vamos a которые он tocar создал. este Что tema. Y отличает, también собственно говоря, vamos a ver qué настоящих elementos готиков, únicos de la средневековую gótica и están en los неоготику, proyectos de которая Nicolas в Benoit XIX y веке cómo распространилась los и в Европе, и в combinó России, con las и tradiciones имела некий arquitectónicas особый rusas. смысл. También vamos a ver Соответственно, el символика misterio y влияния la готического belleza стиля тоже del мы arte gótico en la коснемся obra этого de Nicolas вопроса. Benoit. Также мы рассмотрим, какие уникальные Como элементы ya he готики mencionado, присутствуют в Nicolas работе Benoit Николая Бенуа и как они tuvo сочетаются prácticas de с construcción con российско-русскими Constantin Thon, традициями que es un архитектуры. famoso arquitecto Ну ruso. и посмотрим на, ¿A quién le ну, tocó отдельно на загадочность и красоту готического искусства un papel в especial en la творчестве historia de la Бенуа? arquitectura rusa? La recuperación de las Как я уже tradiciones rusas сказала, después Николай del Леонидович periodo de Бенуа clasicismo. проходил курс Aunque él обучения mismo у Константина Тона, amaba el estilo знаменитый русский clásico en la архитектор, arquitectura, которому pero выпала también такая fue роль él quien hizo revivir las в истории tradiciones архитектуры rusas как en el siglo восстановление XIX русских y традиций sus после периода conceptos, sus классицизма. ideas Хотя de сам la он, arquitectura в rusa, общем-то, был por таким очень supuesto, influyeron muchísimo en sus alumnos, классицистического en направления particular en архитекторского. Nicolas Но, Benoit. тем не менее, он считается тем архитектором, который возродил Entre sus готические ideas tuvo un традиции papel в importante XIX веке. И его la концепции, de его comunidad взгляды на genética de la русскую архитектуру, arquitectura безусловно, románica y оказали gótica большое italiana влияние con на la arquitectura его antigua rusa. учеников, в частности, Hay que на Николая decir Леонтьевича que, Бенуа. sobre todo И en la arquitectura de Moscú, la в influencia его italiana es bastante взглядах visible, важное место bastante занимала presente. идея ам, Como resultado de la formación de некой estas генетической ideas, общности Nicolas Benoit y sus итальянской compañeros романской de готической viaje de beca архитектуры с древнерусской con los que estuvo en архитектурой. Italia, Ну и надо сказать, что tuvieron действительно ellos в el основном deseo de московская buscar las obras архитектура, ejemplares итальянское влияние de la достаточно arquitectura románica э, y gótica durante заметно. su viaje y А, prestarles más В atención результате a estas формирования construcciones такого que a взгляда las у de Николая arquitectura Леонтьевича clásica. Бенуа и у его товарищей Por по tanto, como стажировке resultado de он estos вместе estudios meticulosos, уехал в Италию. surgió una gran А, У comprensión них y возникло afición por el желание estilo gótico. искать Y en el образцы caso de сочетения Nicolai Benoit, готической и романской vemos архитектуры una во время своей maestría стажировки и уделить им excepcional больше que él внимания, adquirió y que se чем manifestó en su образцам trato tan libre классической con архитектуры. este estilo en su propia В obra. результате ¿Por такого qué тщательного la изучения afición por lo возникло, gótico конечно же, en la и arquitectura глубокое понимание и pudo увлечение convertirse готическим стилем? en múltiples Ну и в construcciones? случае Es que Николая el Леонтьева emperador Nicolás Бенуа I, мы видим исключительное мастерство, durante cuyo которым он reino владел и которое проявлялось в trabajó очень свободном mucho tiempo обращении со Nicolás стилем Benoit, в его собственном творчестве. Nicolás I Почему же fue вообще amante del estilo gótico, увлечение romanticismo, готикой se consideraba el у último молодых caballero en el архитекторов trono нашло y воплощение tendía a la в romantización значительном del количестве medioevo, построек? que era Дело в том, что típica император Николай I на para los правление inicios y которого los приходится mediados del siglo значительная часть XIX. а, Y карьеры esto tenía que ver Николая con el Леонтьевича deseo Бенуа, del emperador он de continuar el desarrollo de la был ciudad de большим Petrogó поклонником
gótico стиля dentro del романтизма espíritu de lo считался gótico, todavía последним vamos коленом a hablar периода de qué sentido se le и daba durante el был romanticismo склонен al к estilo gótico. романтизации Средневековья, Además, которое Nicolás I tenía было la типичным типа oportunidad для de conocer, había tenido esta начала-середины oportunidad de XIX conocer a века. Benoit ya todavía como И arquitecto именно с этим joven связано желание императора y продолжить развитие sentir барокко в una Гофа simpatía y и un respeto готику. y una confianza hacia él, Мы еще lo вернемся cual к тому, también какой смысл вкладывался repercutió в en период la романтизма obra именно в готический стиль. consiguiente de Nicolai Benoit. И кроме того, ¿Cuál entonces Николай es la I имел diferencia возможность entre el gótico лично узнать auténtico Николая y Леонидовича Бенуа el еще estilo как neogótico молодого decimonónico? архитектора. И La arquitectura gótica se formó como arquitectura de в catedrales, общем-то, чувствовать к iglesias y нему conventos. симпатию, уважение и Por доверие, что supuesto, se предоставлялись formó a base del на estilo дальнейшей románico работе a Николая Леонидовича través Бенуа. de la perfección de la А, construcción Что же отличает y su настоящую consiguiente готику aligeramiento. Los от elementos неоготического básicos стиля, son arcos который получил apuntados, распространение в XIX bóvedas веке? de Готическая crucería, архитектура contrafuertes, формировалась от arcotantes que архитектуры permitían соборов, церквей и aumentar монастырей. las naves А, dentro de los muros. Ну и, También безусловно, torres de она muchos формировалась niveles, на torres основе aguja, романского tallado en стиля piedra, tipo через encaje, que también se постепенное hizo posible совершенствование por la конструкций introducción de и los их contrafuertes последовательное como construcciones облегчение. В portadoras. результате главными Y también элементами esto готического стиля стали permitió crear стрельчатые grandes арки, vidrieras por нервеные las cuales, de своды, hecho, аркбутаны, podemos determinar контрфорсы, lo gótico которые y позволяли diferenciarlo de lo увеличить románico. проемы в También стенах. muchas esculturas, Также portales en важны perspectiva, многоярусные башни и острые que шпили, crean ажурная каменная una резьба, sensación de которая стала profundidad возможна visual тоже за счет введения y этих torrecillas пульсирующих decorativas de конструкций diferentes tipos. контрфорсов. En la base de la composición de la arquitectura И gótica это же позволило está создавать la огромные idea de la витражные luz окна, divina по o которым de мы las сейчас еще energías divinas. отличаем в значительной мере готику от предшествующей ей Quien decía que era la романтики. idea de San Также Dionisio характерно множество скульптур, y después ya se supo que era el перспективные pseudo куполы, Dionisio, pero no importa. создающие Total, la высокую energía divina como luz визуальную глубину, se и divulgaba en el декоративные mundo башни de тоже manera разнообразны. jerárquica y la В máxima cantidad de основе la luz está en el altar композиции y la nave готической central, архитектуры y cuanto más учение alejado del о centro, божественном свете, menos или luz va, еще iba a называют haber en una учение о catedral gótica. божественных энергиях, En la arquitectura gótica, которое por приписывалось primera vez, la святому vertical Дионисию predomina sobre Ареопагиту, la потом horizontal стало известно, что en это la composición. псевдо-Дионисий, но, в общем, не суть. Суть в том, что Aquí vemos божественная un энергия в виде ejemplo. света Aquí no dije que estas dos распространяется acuarelas que вне ven иерархически, en la и secuencia максимальное количество son света попадает de в алтарь после 1840 y церемонии, и чем дальше от центра, 1843, тем меньше hechos en свет catedrales góticas распространяется в por el mismo готическом Nicolai Benoit durante su соборе. viaje de И becado. в готической архитектуре впервые Estas вертикальная acuarelas están en uno широкая de гладь los libros над que горизонтальной utilicé в para композиции. prepararme a esta charla. А, Y en esta imagen Вот está la здесь entrada пример en очень, да, el здесь ex я не patio de сказала, convento что en вот те Aquisgrán, en акварели, которые Alemania. вы видите Aquí на vemos слайде, это precisamente un portal en perspectiva, акварели un arco apuntado, esculturas, 1840-1843 torrecillas года, decorativas, un tallado fino de выполненные в piedra готических y соборах toda esta Николаем verticalidad de la Бенуа во время composición. его Y en пансионерского los interiores строительства. podemos ver Эти las акварели bóvedas de были вызваны crucería, las в одной из vidrieras, книг, este которые principio использовал de que en el для centro подготовки de la к лекции. catedral debe haber А más вот на luz следующем слайде y a los это lados вход в ya бывший vemos монастырский menos дворик в luz Ахене, это en el перекрытие. interior, Соответственно, здесь мы lo как cual раз es видим muy bien перспективный representado портал, por Benoit en стрельчатую estas арку, acuarelas. скульптуры, декоративные башенки и Aquí, изящную al lado de este резьбу. И fragmento вот bien эта dibujado, вертикальность también всей ven unos композиции. dibujos А в en интерьерах здесь que мы можем заметить Nicolai и Benoit está нервяные analizando el своды, carácter de la и decoración de витражные este окна, templo. и вот этот принцип, что в центре собора Un свет enorme больше, patrimonio а gráfico дальше, отходя в tenemos стороны, мы видим уже que fue creado третий durante su освещенный viaje de свет мира, becado. который очень No todo удачно está передал publicado Николай Леонидович y es Бенуа как раз вот в этих asequible, pero акварелях. su trabajo más famoso, conjunto con sus Вот amigos, здесь рядом с такими arquitectos проработанными Кракау y фрагментами Riazano, рисунка вы видите
es la medición de la Catedral de рисунки, на Orvieto. которых Миколай Orvieto Леонтьевич es un анализирует pueblo, bueno, una ciudad pequeñа характер cerca de Roma, убранства y ahí этого ven храма. en la imagen la А, fachada de la Catedral de Orvieto. Огромное наследие графическое осталось после его пенсионерской поездки. И, конечно, Esta далеко не catedral все fue elegida опубликовано и не como все доступно ejemplar, для просмотра, la но que самая знаменитая его merecía работа una совместно investigación выполненная más с meticulosa, друзьями его, y de архитекторами hecho Кракау и Рязановым, это hicieron аквариум una gran собор в cantidad Орвьето. de acuarelas Орвьето — это que fijaban los detalles поселок, diferentes ну, de esta город catedral, недалеко от los Рима. dibujos hechos con И tinta здесь вы china видите на слайде con фасад diferente grado этого de собора. elaboración, y И los habitantes de Orvieto todavía conservan la memoria de los этот tres собор arquitectos был выбран rusos, как porque aquellos no образцовый, solamente как hicieron las наиболее mediciones de la catedral, sino заслуживающий también la lavaron максимально después тщательного de изучения. medirlo. Se hicieron И unos andamios действительно especiales para ellos, gracias a los выполнено огромное cuales количество podían subir увражей. toda Здесь вы la видите некоторые altitud de фрагменты. esta Были catedral, цветные y durante акварели, unos años фиксирующие llevaron a детали, cabo а, un complejo чертежи, выполненные increíble de тушью dibujos с различной степенью que incluso se publicó проработки. más tarde И надо сказать, что жители города Орвьета до сих пор como хранят una память edición de о lujo. трех русских A finales архитекторах, de потому что они не только выполнили 1845, обмер собора, ya но как era его el обмеряли, último они его año еще de и la beca вымыли. de Benoit y sus Для них compañeros en построили Italia, специально леса, viajó a Roma Nicolás I con su благодаря которым esposa, они могли подниматься y на ahí всю visitó высоту собора. iglesias, monumentos И históricos, вот talleres за несколько лет они escultóricos, выполнили такие encargó удивительный estatuas y комплект diferentes objetos de чертежей, arte para la который colección даже de la escultura del Nuevo был Hermitage, издан que fue el позже primer museo de la familia imperial в качестве abierto такого al público увража. ya en Интересно, что 1852. в конце 1845 года, это уже Y en Roma начинался tuvo un последний acuerdo год con el Papa Gregorio стажировки IV Бенуа с товарищами sobre visitar la в Pinacoteca de Италии, Vaticano junto в con Рим los pintores приехал de la Николай colonia I с rusa, супругой. en particular И con los becarios de вот la Academia de посещал Bellas церкви, Artes. исторические памятники, Fue el золоченые único caso мастерские, cuando a los pintores rusos se les заказывал permitió entrar en la Pinacoteca статуи de и Vaticano. различные предметы искусства для Y советских después fue собственностей Nicolás Benoit того времени, quien fue который presentado был вот al emperador который Nicolás стал como первым un музеем profesional bien русской истории, preparado, que открытым conocía muy bien для su широкой oficio, публики уже в y se le 1852 году. encargó ser guía para el zar, И junto con sus compañeros, para que le в Вене enseñaran, он договорился с explicaran todas las папой ventajas de la arquitectura rusa, Григорием y los IV jóvenes о arquitectos посещении hicieron un персональной recorrido muy bueno Ватикана para el zar. вместе с художниками Durante estas русской excursiones колонии, в tuvieron том una числе с conversación muy interesante los dos Пенсионерной Nicolases, академией художеств. y el emperador Надо dijo que en сказать, что Rusia no saben близился poner случай, ladrillos. когда Y Nicolai ученые Benoit тоже respondió que sí, посетили se saben poner Ватиканскую ladrillos, lo que галерею pasa es Ватикана. que el clima es muy malo И y áspero, дальше именно Николай Бенуа был dijo Nicolai представлен Benoit. Николаю Павловичу как образованный Y человек, su отлично знающий respuesta свое дело, y también sus и conocimientos ему было impresionaron поручено al стать emperador, lo cual гидом царя jugó un papel вместе с importante его en la carrera помощью, показать и profesional объяснить de ему все Nicolai достоинства итальянской Benoit, архитектуры. y Ну le и в ganó la случае confianza del прекрасной emperador que ya экскурсии había для царя, mencionado y la во время этих oportunidad de экскурсий между tener Николаем proyectos Павловичем и arquitectónicos пенсионером Бенуа возник importantes. интересный Aquí диалог. están unas fotos de la Император сказал, Catedral de что у нас в Orvieto. России не умеют класть кирпич. Primero На se что ve Николай su Леонтьевич tamaño сказал, что у нас grandioso, умеют класть кирпич, но климат у нас y también se еловый, puede очень суровый. mencionar unos detalles interesantes. Por Так ejemplo, aquí se сказал ve que la fachada Николай Бенуа. principal И está muy надо сказать, detallada y что muy его decorada, ответ, а mientras также que его las fachadas высказывания laterales поразили императора son и, mucho в más общем-то, sobrias сыграло большую роль в дальнейшей y en algún профессиональной sentido más карьере cercanas Николая Леонтьевича. al Он как раз estilo románico. обеспечил Es то decir, самое la Catedral доверие de Orvieto императора, о котором я уже говорила, es и de alguna возможность manera una выполнения таких versión серьезных работ. mediana entre lo gótico y И lo вот románico. фотографии, как Por выглядит supuesto, para medir собор. una catedral tan enorme, Во-первых, los jóvenes tuvieran que видно, trabajar de насколько mañana он a noche, грандиозен по своему dibujando cada размеру. detalle. И можно отметить еще интересные Y como ya нюансы. he Например, вот dicho, no здесь видно, solamente что lo главный midieron todo, фасад sino que lavaron очень todo lo que estaban детализированно midiendo, обработан, porque декорирован
таковые, в общем-то, Ah, решены desde el значительно siglo XIII проще и nunca se как-то, так сказать, había lavado la ближе, catedral наверное, y даже estaba еще к cubierto de романским polvo. формам. Lavaron И los собор mosaicos en los Варвета tímpanos de la представляет такой, catedral y los в bajos этом relieves de смысле la fachada. усредненный вариант между Los готикой и italianos, para романтикой. conmemorar este acontecimiento, Конечно, чтобы hicieron una умерить medalla грандиозный y собор, en un lado людям estaba пришлось трудиться representada la очень, catedral y en el otro la вычеркивать inscripción каждую con деталь. los nombres de los restauradores. И Y como как я regalo сказала, они obtuvieron вот los это вот все это arquitectos cada вычертили и uno обмерили, un они все volumen это con los еще grabados de вымыли, Piranesi. El поскольку ejemplar за de Nicolas Benoit период с 13 века, когда начали fue строить traído этот por él a собор, la он, в biblioteca de общем-то, la Academia de безвредно las Bellas Artes. запылился. Вымыты были и Y en отделочные картины в 1877 тимпанах соборах. В los общем, dibujos de la Catedral и de Orvieto se барельефы publicaron фасада. en Francia como Надо un сказать, álbum что aparte, una итальянцы в память об monografía, этом событии вывели y медаль todavía se considera на un одной стороне documento которой был изображен valiosísimo собор, sobre la а на historia de la другой arquitectura. надпись с именами Y bueno, русских реставраторов. luego, cuando И Nicolai Benoit в regresó a подарок Rusia, архитекторы получили каждый по тому гравюр Пиранези, empezó su trayectoria profesional con экземпляр, bastante который éxito. Yo no voy недавно a hablar еще ahora de был los передан в aspectos академию и тоже в biográficos, библиотеку. porque tuvo una vida Впоследствии muy и llena, muy interesante, y hoy voy a уже в concentrarme 1877 году чертежи Орвьетского en las собора cuestiones были во Франции estilísticas, sobre todo, изданы de sus obras góticas в виде отдельного альбома, y монографии, en и до сих cuál es la пор это diferencia считается entre el ценнейшим gótico de verdad y el документом neogótico y cómo истории se архитектуры. ha llevado a cabo esta transición. Ну En el и siglo XIX, дальше, el estilo gótico en Rusia когда se Николай II interpretaba, bueno, no вернулся solamente en в Rusia, en Europa Россию, он también. довольно Más tarde voy a успешно начал mencionar un свою карьеру. arquitecto Я не que budu fue сейчас muy importante en este рассказывать, скажем sentido, так, un arquitecto alemán. биографические Lo аспекты, gótico se interpretaba como поскольку portador de жизнь у idea, него была тоже очень una насыщенная и alternativa al интересная, arte а я clásico, сегодня, в общем-то, решила porque сосредоточиться на se relacionaba каком-то las necesidades espirituales de специфическом una вопросе persona. Aquí podemos hablar de esta verticalidad готических como el произведений deseo de lo и elevado. на Y la том, что arquitectura все-таки antigua, отличает clásica, неоготический стиль от y настоящей готики, el и neoclásico como как su вот этот interpretación, переход se veían произошел como вообще. un vínculo con lo В material XIX para веке una persona, готический стиль в las России necesidades materiales формировался, и не только, y кстати, в sus России, но и в intereses Европе тоже. prácticos y el poder. Я позже Como назову resultado, el архитектора, который gótico se оказал на этом convirtió en большое una влияние, herramienta немецкий de архитектор. traer los elementos del Готика трактовалась pasado как al несущая presente, de идею, revivir las antiguas и tradiciones, это de была некая introducirlas en la vida альтернатива contemporánea, классицизму, como una manera поскольку с mm, готикой связывались духовные de потребности deshacerse de lo que человека, se вот эти вот consideraba los вертикальность, vicios de la как бы sociedad стремление en el siglo к XIX. возвышенному, La Edad Media se очевидно, имело idealizaba очень большое y se значение. romantizaba, А y la античная modernidad con архитектура sus vicios y problemas и se классицизм как consideraba ее, так de alguna сказать, manera интерпретация una decadencia воспринималась moral. как связь с Es материальным по отношению interesante к que en el себе siglo XIX человека и se его, так сказать, combinaban libremente los практическим elementos de la arquitectura целеустремленностью. gótica y románica que И también в habíamos результате visto en la готика Catedral de стала Orvieto. инструментом Es algo привнесения típico элементов para прошлого в la arquitectura настоящее, neogótica. Aquí he оживления olvidado decir древних que традиций, el templo que ven внедрение их в ahí современную жизнь как es la некое Iglesia средство Católica de la избавления от Visitación, того, что construido por возможно Nicolai Benoit считалось en пороком общества. То есть 1856, с bueno, тех пор iniciado este año идеализировалась y и terminado en 1800, en los años романтизировалась, 70 а del siglo сопрягалась со XIX, своими y en la проблемами и cripta пороками, de esta считалась, iglesia ну, как бы сказать, в каком-то смысле está la моральным tumba familiar упадком de отражающей. los Benoit, И y ahí está интересно enterrado. также, что в XIX Entre веке las construcciones que están fuera de Petergov, he свободное escogido сочетание precisamente esta iglesia, элементов primero como готической и романской reflejo архитектуры, которые мы отметили de las и в tradiciones соборе Орвьета, neogóticas, ам, тоже вот присущи для y después como el неоготической lugar архитектуры. Да, del здесь descanso я забыла eterno сказать, de что Nicolai Benoit mismo.
храм, который здесь Aquí в ven su Югапе, construcción это más famosa, es la estación исторический de храм trenes посвященный del Святой Деве Nuevo Марии Petergov, Елизаветы. Он que построен ilustra Николаем muy Леонтьевичем bien Бенуа в 1856 и este ранее, primer и затем в párrafo del texto que está en negrita. 1870-х годах. En lo neogótico, la И tipología de los в edificios se крипте ha ampliado muchísimo en этой comparación con la церкви arquitectura propiamente gótica находится de la Edad Media, семейный скелет que Бенуа, и a Николай menudo, Леонтьевич как en la раз mayoría de los и casos, tenía похоронен que в ver одном из con las непетербургских construcciones построек. de И iglesias y администрация выбрала conventos, именно y en lo эту neogótico incluso una церковь, estación de trenes во-первых, как fue отражение posible construirla воплощения dentro de este готических estilo. традиций в неоготическом Como ya архитектуре. dije, И el amor как a lo место последнего neogótico tenía que упокоения ver con la самого Николая idealización Леонтьевича Бенуа. del Здесь вы medioevo, видите его pero al самое mismo знаменитое, tiempo la gótica наверное, творение. Это atraía храм в con Новом la Петербурге, exoticidad который как раз y en algún momento иллюстрирует для нас obtuvo el lugar de первый la выделенный afición в por lo тексте chino, пункт. Это que era то, что anterior a в aquello. неоготике типология El amor зданий por lo chino невероятно era расширилась по estaba сравнению muy с, divulgado en el собственно, готической prerromanticismo. архитектурой En lo Средневековья, neogótico которая, как мы уже tenemos говорили, varias в основном direcciones была y связана entre с ellas unas combinaciones muy церковными inusuales de los постройками, elementos именно del gótico con монастырскими, lo clásico y а el в barroco неоготике вот y la на вокзалах arquitectura появилась возможность antepetrina построить rusa, в ya que готическом la стиле. arquitectura rusa antigua también se veía И, como una de las maneras de la как я arquitectura уже gótica, сказала, incluso увлечение неоготикой combinando было lo связано gótico с con el estilo chino y идеализацией mudéjar. а, En la época del romanticismo se Средневековья, но в formó то el же estilo время ecléctico готика que привлекала permitía своей tratar экзотичностью. muy libremente И в diferentes каком-то смысле estilos она bajo el lema заняла de la место elección предшествующего ей inteligente. увлечению китайской En архитектурой. la В Китае еще она arquitectura была очень neogótica популярна ну, no pasa в tantas veces, pero предромантизме. ya tenemos estos indicios. В неоготике существует несколько направлений, Una gran и среди importancia них para la совершенно divulgación y la необычное popularidad de lo сочетание элементов neogótico готики, la как с tenía la классицизмом actividad из del барокко, arquitecto alemán с русским Schinkel, зодчеством до en Петровской эпохи, particular поскольку su э, teoría sobre la correlación древнерусское entre el зодчество весьма arte y la первоисточно как naturaleza. один из видов готической A lo mejor архитектуры. él fue el И даже primero en hablar сочетание с de que la китайским и arquitectura era la новоготическим continuación стилями de la naturaleza y ya mucho в эпоху más tarde романтизма empezó a формировался decirse en la filosofía que la следующая arquitectura es la эклектика, segunda который naturaleza. позволял Schinkel decía que es la continuación de la свободно naturaleza en su обращаться actividad с constructiva, pero de различными cierta manera стилями se под puede confirmar que el лозунгом material полного выбора. se Вот. cobraba Ну, vida a través вот del в направлениях espíritu. Entonces, неоготики esta вообще не настолько espiritualización эм, es algo característico de la época del активно происходит, romanticismo. Incluso но una тем не менее estación de такие признаки уже trenes появляются. en la И, как я уже obra сказала, de un arquitecto большое значение romanticista encargado por для un emperador распространения romanticista популярности adquiere неоготики rasgos románticos имела o de algún castillo o de деятельность una немецкого catedral, архитектора Шинкеля, pero en todo в caso частности, влияние его теории о соотношении es obvio que aquí искусства и природы. Э, surgen Наверное, unas он впервые interpretaciones заговорил о únicas том, de что los elementos архитектура góticos, является teniendo en продолжением cuenta природы. Уже гораздо la позже, в posibilidad de принципе, utilizar el возникло выражение, material что архитектура– en это la вторая situación природа. del Шинкель Imperio говорит о том, ruso y что это no la Europa продолжение medieval. природы в ее En San конструктивной Petersburgo la деятельности. piedra Только в no es определенном un смысле material можно muy утверждать, accesible. что материал оживляется Y духом. aquí vemos И sustituciones de las que vamos a hablar одухотворение– это en как раз adelante, sobre todo такой en lo que характерный toca al признак material. эпохи Lo que nos романтизма. sorprende en esta И даже estación en вокзал concreto es la в construcción de творчестве grandes naves, архитектора-романтика по заказу inusual, императора-романтика interpretando las приобретает construcciones góticas. романтические Es decir, toda la черты. historia de la Черты то ли formación de la готического arquitectura замка, то ли gótica es el desarrollo del pensamiento собора, constructivo. Aquí se interpreta de но, во manera всяком nueva, случае, se convierte en construcciones metálicas, lo cual очевидно, permite что crear una здесь nave única para aquella возникают época, уникальные para интерпретации dos элементов vías de готики ferrocarril y с andenes, учетом возможностей использования y материалов también un в tramo ситуации que Российской las империи, а не dividía, Средневековой unos Европы. 20 metros. Надо сказать, что в Петербурге
камень. Это, в общем, Lo не interesante искусственный es материал. que И здесь la estación fue planeada por encargo del emperador возникают замены, которые мы уже como una говорили vía ранее, да, muerta. замены в Es первую очередь decir, в el пищевой ferrocarril материал. no debía Но что prolongarse поражает вот в más этом allá de вокзале Peterborough, конкретно? Это pero создание уникальной con большепролетной su конструкции afición a в preverlo todo, результате Nicolai Benoit переосмысления готической previó конструкции. То есть вот también вся история el camino формирования consiguiente. Él готической finalizó архитектуры las связана с vías con развитием una grandísima конструктивизма. puerta, И здесь она получает новую con una интерпретацию, vidriera, преображается y и в металлические el конструкции portón и estaba hecho позволяет de hierro создать fundido. Y уникальный cuando se пятиугольный decidió такого continuar рода пролет el ferrocarril hasta la ciudad de двух Oranienbaum, solamente tuvieron que железнодорожных desmontar el полос portón de hierro и para платформы. prolongar las vías de Вот. И ferrocarril. разделяющий их интервал также Aquí ven входит в también пролет un dibujo около de una 10 километров sección пешей de la пути. estación. Aquí está esta А, nave enorme Что sobre las vías de интересно, ferrocarril y вокзал el portón de был hierro fundido запланирован que nos по recuerdan, por заказу supuesto, императора las архитектором. vidrieras de las То есть железная catedrales дорога, в góticas, общем-то, не pero должна también el была tallado en piedra пойти que дальше vemos en таких las балок. catedrales góticas. Но со Pero свойственной aquí ему esto es hierro дальновидностью fundido. Николай Леонидович Бенуа в архитектуре предусмотрел O sea, el material возможность es distinto, la сделать tecnología es проезд distinta, сквозным. pero la То есть impresión всю general железнодорожную tiene que ветку ver con la arquitectura gótica y огромными fue воротами posible с reproducirla. таким вот витражным заполнением En esta foto чугунными воротами. son И dibujos когда было originales, решено продолжить autógrafos de железную Nicolai дорогу Benoit que до están en el Оренбаума, Museo de la Familia всего-то было Benoit нужно de Peterhof. подремонтировать Yo вот эти misma hice чугунные esta foto, ворота por для tanto того, no es чтобы de muy продлить buena calidad, pero aquí железнодорожные пути. vemos las fachadas И laterales del здесь как edificio раз de la тоже вот вы estación. видите разрез по Es вокзалу, interesante находится que la чугунный fachada пролет sur, над платформами que, железнодорожными путями que и mira no la ciudad, sino para ворота el otro чугунные, lado, es которые más solemne que la напоминают нам, que безусловно, enfrenta y da a и la ciudad, витражные que es окна la fachada готических norte. соборов, и Creo каменную que esto está резьбу, relacionado которую con el мы hecho de que видим в готических соборах, uno но здесь sale por это la fachada norte al такой llegar a чугун. Peterhof y no, То есть no volvemos la vista atrás. материалы Y другие, cuando технологии partimos para San другие, но Petersburgo, общее впечатление partimos de la salida стиле sur. готической архитектуры Esto удается tiene que ver con los воспроизвести tiempos здесь. cuando la estación estaba en la vía muerta. Ahora ya no es así, pero el Это análisis de estas фотографии, fachadas me hace pensar en это esto, que el más оригинальные части decorativo es el que наручные Николая Леонидовича Бенуа, которые хранятся es lo que в ven los музее pasajeros que Бенуа в acaban Петергофе. de Это моя llegar фотография через para стекло, ir поэтому a это San очень Petersburgo de Petrov. качественно. Но здесь мы Saliendo видим de la estación, боковые ya miramos фасады para el mar вот этого y no volvemos la здания vista вокзала. atrás. Aquí А, vemos Интересно, что южный la фасад, fachada который occidental обращен в que сторону da a la ciudad Петербург, de Oranienbaum, более la fachada con la torre, парадный, более выразительный, чем повернутый в сторону города que фасад no repite северный. По всей ninguno de видимости, los это связано prototipos с тем, что góticos из conocidos, северного фасада мы sino tiene una выходим, composición completamente приехав в original, Петергоф, и мы asombrosa как бы не por lo оглядываемся на ligera que es, фасад вокзала, а главный вход por su для decoro въезде rítmico, в Санкт-Петербург, decorativo. он находится как раз с Aquí южной ven otra стороны, vez estos но по arcos той схеме, когда que, вокзал еще был que тупиковым. Сейчас это llevaban не los так, portones de hierro но тем не fundido, менее y вот más анализ abajo está la fachada del lado каких-то San фасадов Petersburgo, la наводит fachada меня на oriental, такую мысль, что donde en el centro верификационный тот фасад, который обращен está el в espacio del подъехавший andén пассажир, central который con заходит las в вокзал vías, для того, чтобы y a la отправиться derecha из y a la Петергофа в izquierda en Санкт-Петербург. ambas fachadas Выходя из вокзала, мы vemos смотрим уже в сторону залива и назад espacios de las не salas de оглядываемся. espera y construcciones de servicio. Здесь мы видим, во-первых, Aquí hay сам unas fotos фасад, обращенный в de сторону Оренбаума, вот la тот vista самый de с la башней, estación hoy día. который En la foto de la izquierda не podemos entender повторяет ни один qué из enorme es en известных realidad. готических прототипов, Y también но aquí podemos образует совершенно оригинальную subrayar que la fachada композицию, oriental tiene un удивительную carácter по más своей románico, легкости, lo по cual tiene que ver con la э, lógica constructiva. Esta своему nave массивному enorme es декоративному soportada a los убранству. lados por Вот вы видите torres опять-таки эти fuertes арки, románicas
y en которые la fachada заполнены occidental, al чугунными revés, воротами, а ah, ниже расположен фасад, una собственно, со torre стороны ligera Санкт-Петербурга, это gótica восточная сторона, где по que центру simboliza оказывается как раз el avance, пространство большепролетное вот этого siempre para департамента с adelante. платформами En и general, toda la imagen путями, de esta а, estación соответственно, слева и le справа от narra фасада al мы видим, pasajero que acaba de llegar lo que le espera en Petergov собственно, y vamos a ver qué es lo que le пространство espera. залов ожидания и всяких служебных Y построек también вокзала. mencionemos entre los elementos Вот únicos фотографии de lo gótico en los того, как proyectos de Benoit, выглядит вокзал su сейчас. combinación con las tradiciones На rusas. перспективном Primero, виде es можно понять, obvio, насколько para огромный Nicolás труд Benoit fue una в herramienta реальности. importante la И simetría. также Vemos здесь muchos можно elementos отметить, что simétricos, восточный pero фасад también имеет elementos более романский asimétricos, характер, lo cual da и это una связано diversidad. с La unidad de конструктивной la lógica логикой. constructiva y la Вот этот composición огромный también es пролет, típico он para удерживается как бы el по estilo сторонам gótico мощными романскими y las башнями. obras А neogóticas de Nicolai Benoit. на западном фасаде, наоборот, центральная легкая También hay que готическая mencionar que las fachadas laterales no son menos башня, она как importantes будто вот эту устремленность que las que вперед se perciben como las как-то principales, es decir, иллюстрирует, las cuatro обозначает. fachadas son И в fachadas любом случае principales en esta весь construcción. образ вокзала, он как бы Aquí рассказывает vemos otra obra прибывшему gótica. пассажиру о том, что его ждет в Según mi Петербурге. opinión, И мы сейчас с вами посмотрим, es más что же, cercana собственно al говоря, gótico нас inglés. там ждет. И отметим тоже вот среди уникальных элементов готики Algo entre la arquitectura проекта gótica y la Николая románica Бенуа, también, según а, me parece. их сочетании с русскими традициями. En Во-первых, cuanto a los все-таки cambios очевидно de los elementos для característicos de Николая lo Леонтьевича gótico en la достаточно interpretación важным rusa. инструментом является семерка. Primero es Мы la видим много sustitución симметричных de элементов, la piedra y los и эти tallados en piedra симметричные por el тоже ladrillo, el вносят estuco разнообразие y дополнительное el tallado en единство ladrillo y estuco. конструктивной логики и композиции, Otra vez что vemos характерно rejas и de для hierro готики, fundido con ornamentos и góticos, для por ejemplo, aquí en неоготических los portones. En la произведений arquitectura Николая Ивановича verdaderamente Бенуа. gótica, los А, portones suelen И ser вот здесь вот de тоже madera. хочется Y aquí отметить, что vemos боковые los фасады interiores del не picadero. менее Este edificio значимы, son las чем caballerizas imperiales. Aquí estaban más те, de которые воспринимаются как 200 главные. caballos de И, la собственно, все corte. 4 фасада являются своего Y рода como el главными emperador фасадами era в un этой caballero en el постройке. trono, sus caballos Любое vivían en un готическое тоже castillo произведение тоже medieval. здесь, на мой No взгляд, solamente los caballos de la во-первых, это corte ближе, наверное, к directamente такой estaban ahí, sino английской también los готике, caballos но и jubilados. Tenían черты все-таки una caballeriza где-то aparte на грани y, bueno, романской готической vivían sus архитектуры для меня. postrimerías el resto de sus días А, jubilados. Что здесь хочется Este es отметить el в espacio плане del picadero principal y изменений vemos aquí una характерных interesante элементов sustitución. готики вот в такой Nos российской acordamos de que para el gótico интерпретации. medieval son Во-первых, это características las замена bóvedas de каменной crucería de кладки piedra, каменной резьбы на una кирпич, construcción especial штукатурку donde están и las резьбу по costillas кирпичу и ásperas штукатурке. que a la vez son elementos Также мы здесь decorativos. снова видим чугунные решетки с готическим En орнаментом, la вот práctica главным rusa источником. esta versión es В готической imposible porque архитектуре, no как tenemos правило, esta ворота arquitectura de деревянные. piedra, no tenemos tanta А piedra, а los вот этот plazos интерьер ya son поддерживает то, completamente что вот это distintos. здание — это императорская Las усадьба. obras góticas se Состояло более construyen 300 durante siglos y лошадей las про construcciones самого Петра. neogóticas И se вот crecieron они, con поскольку bastante у нас velocidad. император, как мы помним, Entonces рыцарь, aquí vemos una то и dissolución коням original его cuando a través de в las замке construcciones de ездили. Причем madera, интересно, что здесь были de las либо те llamadas кони, celosías которые o armaduras como непосредственно artesonados, обслуживали se hace императорский двор, una то и ilusión кони-пенсионеры. de То есть для una них bóveda было gótica. выделено отдельное Aquí tenemos стойло, una vista en и perspectiva del оттуда picadero животные y это una были vista desde животные abajo на de la construcción дошагаривай del пенсии. techo. Вот. Вот это Es пространство algo главного манежа. И asombroso здесь мы видим тоже el интересную volumen de esta замену. nave sin soportes. Мы помним, что Es для algo muy настоящей готики raro. средневековой Aquí vemos характерны una vista desde el lado, la каменные misma рваные своды. То construcción. есть такая Las высокая armaduras de madera o las конструкция, celosías de madera nos физической recuerdan los жесткости, когда bóvedas de эта кирпич crucerías, pero становится как бы de hecho декоративным no lo элементом. son.
российской Al lado, sin embargo, tenemos una bóveda de практике crucería. Es el было balcón desde la невозможным. Во-первых, cual la потому familia что у нас нет imperial podía этой каменной observar архитектуры. los В ejercicios таком de виде caballos en el picadero. камень нам в таком Aquí la количестве bóveda был está hecha недоступен. de Сроки piedra. El строительства уже estuco совершенно другие. Мы помним, что permite настоящее imitar государство una было bóveda de веками, crucería, а неоготические pero es una сооружения construcción возникали в различные mucho места. más pequeña И вот здесь мы видим y no se podría очень hacerlo con ладrillo оригинальное en un решение, edificio когда más с grande. Y aquí помощью vemos un деревянных patio de конструкций servicio, el patio de servicio de приземленных las caballerizas góticas. создается вот эта иллюзия готического Vean, схода. a la Здесь мы видим derecha es el очень edificio перспективный вид de la вот fragua. этого манежа. El edificio de la fragua está И fuera del eje вид central снизу que pasa por на las torres. конструкции Este eje está fuera de la несущие fragua. перекрытие, это тоже, Y voy a hablar в un общем-то, poco más tarde удивительно sobre esto. Aquí большой ven пролет las для bóvedas XIX века, bajo las такое torres, безопорное en los pasos перекрытие. bajo las И torres. вторая Es una большая imitación de las редкость. bóvedas de Вот здесь crucerías вид también сбоку на típicas ту же para el самую gótico конструкцию. medieval. Действительно, деревянные Aquí una формы historia más напоминают здесь нам que деревянные enseña muy своды, bien но по факту они la relación таковыми не increíble являются. entre Nicolai Но, Benoit y el тем не emperador менее, Nicolás нервевой I. свод мы видим рядом. Это балкон, с A которого la izquierda es el императорская семья plano могла наблюдать de las за caballerizas упражнениями и góticas выступлениями в манеже. И y здесь dos grandes здание patios de выполнено из servicio кирпича, donde estaban las шифровальная fraguas. отделка Y a la позволяет izquierda de las делать fraguas имитацию этих está la деревянных llamada calle сводов, но это gótica, гораздо una меньший объем perspectiva конструкции. que То есть для une tres большепролетное сооружение pasos сделать это de из кирпича arcos было бы bajo tres невозможно. torres. Hay que decir que Здесь мы Nicolás видим совершенный I, двор quien él mismo вот dibujaba этих bien y estudió arquitectura, готических конюшен. И обратите внимание, porque inicialmente no справа это pretendía el здание trono кузни. ruso y Здание dedicó кузницы bastante смещено с tiempo оси, которая a su проходит вдоль preparación центральной de башни. И на ingeniero y следующем слайде artística. я покажу интересную Consideraba историю correcto poner la об этом fragua решении. А en здесь el обратите eje внимание на del paso своды a través de los проезда arcos под y башню. convencía То a есть вот Nicolai здесь как раз Benoit мы a тоже hacerlo видим así. Y имитацию Nicolai Benoit creía нервовых сводов, importante характерных для conservar la настоящей perspectiva de los средневековой pasos a готики. través de los tres arcos. И вот здесь еще одна история, которая O sea, construir una calle. совершенно показывает невероятные Era una отношения cosa между arriesgada, Николаем Леонидовичем Бенуа и increíble, императором Николаем contradecir al I. emperador, А, porque él era Значит, un слева gobernante здесь muy план riguroso y esto готических конюшен fue un hecho и muy conocido. два Sin больших embargo, совершенно Nicolai двора, Benoit, в которых quien todavía en расположены su viaje de beca кузни. no А había tenido слева miedo de от contradecir кузни al emperador, проходит так tampoco tuvo называемая miedo esta готическая vez, улица. en esta ocasión, y Перспектива, hizo соединяющая unas три versiones арочных como проезда bosquejos, o под sea, тремя dibujó esta calle башнями. gótica И надо сказать, con la что Николай perspectiva I, который que le gustaba, una был хорошим perspectiva abierta рисовальщиком y en и тоже una изучал hoja архитектуру, aparte поскольку он, в también общем-то, dibujó la не был fragua исходно que претендентом cubría la на российский perspectiva y трон, presentó estos dos и bosquejos достаточно al много времени он emperador, quien посвятил именно popularmente vio такой que el художественной, в arquitecto общем-то, había подготовке, inventado инженерной un proyecto подготовке mejor que своей. él mismo, entonces ya Он consintió el считал proyecto правильным para todos los поставить узел cortesanos. прямо на ось Fue algo проезда через арки. que И tenía un убеждал efecto Николая bomba, Леонтьевича поступить algo именно так. increíble А que se Николай había Леонтьевич считал permitido el важным arquitecto, сохранить pero con именно mucho éxito, como перспективу vemos. проезда через три арки и сделать вот такую Otra сквозную construcción улицу. Возражать que императору repite Николаю Павловичу было estilísticamente делом las caballerizas góticas es el немыслимым в edificio его время. de О correos. том, какой Aquí он otra vez был, в общем-то, tenemos суровый la правитель, asociación con un castillo medieval достаточно широко известно. Но, realizado тем не por менее, Nicolai Николай Benoit en II, las еще caballerizas. будучи Este proyecto на fue стажировке в Европе, не побоялся llevado a подражать cabo императору, conjuntamente con не su побоялся и на pariente этот раз, Cabos. и он Y aquí сделал vemos вот такие версии эскиза. То есть он нарисовал lo que llamamos un enfoque ambiental, готическую вот эту cuando перспективу так, как algunas он хотел ее técnicas видеть, estilísticas раскрытый, и на отдельном листочке en изобразил кузню, muchas ciudades чтобы rusas можно было vemos закрыть эту complejos перспективу, увидев только фасад arquitectónicos y aquí кузни. И también вот эти una два эскиза repetición он представил estilística императору.
funciona который para увидел, la visión что íntegra архитектор, в общем-то, del придумал ambiente urbano. лучше и в итоге Es согласился с interesante его que en решением. todas estas construcciones Для están presentes los escudos de armas de Санкт-Петербуржцев это Petergov было, en su decoración, как сейчас бы мы сказали, шок-контент, да, это немыслимое действие, которое вот que позволил fue себе una ciudad muy архитектор. importante porque ahí estaba la И, как residencia мы видим, imperial. Pero чрезвычайно no todas успешно. las construcciones de А, Benoit en Petergov son Еще góticas. одно сооружение, Y которое ahora vemos un вторит proyecto que стилистически nunca se готическим realizó. конюшням, это Es el здание почты. proyecto del И снова Hospital мы видим Militar вот эту para Petergov. ассоциацию Es с un bosquejo средневековым замком, con el estilo gótico, pero el реализовал proyecto que Николай se Львович realizó, в de конюшнях. hecho, es Этот clásico. проект был Y создан los совместно historiadores с de родственником artes архитектором Кавасом. lo Ну relacionan и con el hecho de que el hospital militar здесь se мы veía видим, con una наверное, construcción muy práctica, как incluso раз más que la такой estación, y no то, что мы сейчас merecía, называем средовым подходом. То por есть, tanto, когда какие-то un estilo стилистические tan приемы, а это espiritual было и раньше, como конечно, se в ансамблях, consideraba el estilo gótico en aquel во entonces. многих Y también в российских городах мы видим de как los раз-таки proyectos ансамблевое no архитектурное realizados деятельство, de чтобы, Benoit, в общем-то, he повтор creído necesario стилистический, incluir la он presentación, работает el на proyecto de la целостность восприятия reconstrucción de la картины. llamada montaña de Что ajedrez интересно, то, что que на всех había этих сооружениях в декоре присутствует герб ideado para el parque de Petergov Петергофа, y con su complejo de fuentes. который, Él ну, в общем-то, proponía sustituir el decoro был очень barroco значим как de la город и montaña de императорской ajedrez резиденции. por un decoro Но gótico интересно, что не все постройки, que которые más выполнил se Николай Львович в compaginaba Петергофе, не все они con носят las готический exigencias de la época. Lo э, barroco que se conserva стиль. hasta hoy día И вот tiene algunos сейчас мы indicios видим del проект, estilo который не chino, был que реализован. fue el estilo Это anterior был favorito один из эскизов antes лазарета de lo gótico. для города Петергофа. Вот эскиз Los dragones, por в ejemplo, готическом стиле, но реализованный tienen проект completamente выполнен в otro стиле carácter. Y aquí неоклассицизма. vemos unas quimeras И góticas que no искусствоведы se ven связывают это mucho en решение с lo тем, neogótico что porque лазарет воспринимался как el очень утилитарный, sentido то есть de даже todo более esto утилитарная cambió en постройка, comparación чем con el вокзал. medioevo y las И, соответственно, quimeras он que ну, не заслужил ahuyentaban el такого mal en el gótico medieval. Ya se vieron одухотворенного стиля, inconvenientes en каким el в тот neogótico момент ruso, являлась pero готика. podían estar presentes И вот еще en las construcciones de из diversión, como por нереализованных ejemplo la проектов fuente Николая montaña de Львовича ajedrez Бенуа я en сочла Petergov. необходимым включить в презентацию проект Y реконструкции entonces шахматной горы, al pie которую de la нужно было montaña для, tenía que haber un собственно, obelisco de agua, me parece también парка una interpretación Петергофа, для muy interesante de комплекса la фонтанов. arquitectura gótica А, en la Предлагалось plástica заменить del agua. Vemos una барочное torre убранство de varios niveles que шахматной es горы hecha con на chorros de agua. готическое, как Para los предполагали более mediados del siglo XIX соответствующее me вкусу. parece Вот una idea то барочное sumamente убранство, которое, innovadora собственно говоря, и сохранилось creada до por наших Nicolas Benoit. дней, оно ¿Por даже qué no имеет se realizó nunca? некие признаки как раз китайщины, вот предыдущего экзотического Bueno, стиля, así который lo был quiso la historia. на No sé, de грани, verdad, так сказать, предыдущих por эпох qué sucedió así. популярен. Там драконы Bueno, такие, por una razón u otra, este proyecto носящего solamente se другого conservó характера. А вот здесь como вот мы un видим те самые testimonio gráfico que готические también está en химеры, el Museo de которые la не Familia нашли себе Benoit. Y места había в hablado de aquello архитектуре en la charla неоготики, anterior, también поскольку está publicado en el libro de все-таки Barthénieva смысловая nagruska sobre Nicolas Benoit, que изменилась también по сравнению со utilicé para preparar средневековьем, la и charla de hoy. Aquí те tengo химеры, la которые lista de открыты las для тех fuentes que храма utilicé. злых духов Y también ven aquí el настоящей escudo средневековой готики, de Nicolas оказались Benoit, неуместны que ha в русской merecido неоготике, но могли найти себе место на вот такой декоративной и por su развлекательной servicio конструкции, как increíble como фонтан arquitecto de la «Шахматная гора» corte, arquitecto в principal de парке los teatros Петергофа. imperiales y de И Petergov. тут же Una в persona основании этой горы que должен был tuvo todo возникнуть el такой водяной respeto de la обелиск. comunidad И вот это, мне кажется, тоже arquitectónica de очень San интересная Petersburgo y Rusia интерпретация y готической quien архитектуры в такой dejó un водной patrimonio пластике. То есть мы видим colosal gráfico многоярусную башню,
выполненную из струй воды. En Для cuanto a la жителей formación de los servicios Санкт-Петербурга мне urbanos кажется, de это San абсолютно Petersburgo y también en cuanto a новаторская la familia de la идея, cual которую vamos a hablar создал en la Николай siguiente Леонидович Бенуа. ocasión. Muchas Ну, gracias а por su почему это не atención. было Otra реализовано? vez me gustaría llamar la atención a Как los говорится, видимо, так códigos исторически сложилось. que llevan a los grupos del Честно proyecto говоря, de не la знаю, residencia почему de arte La Casa de Campo de это Benoit. произошло, но Aquí ven каким-то también образом otro autógrafo, проект otro остался dibujo только на de этой Benoit. картинке, Es, creo que которая ya хранится lo тоже в музее identifican, семьи Бенуа, la который я estación de рассматривала trenes de в Benoit, su лекции, также он fachada реализован oriental. из Gracias por su книги atención. Бартеневой о Николае Леонидовиче Бенуа, которую я тоже использовала для подготовки сегодняшней лекции. Вот список, кстати говоря, источников, Muchas gracias. использованных здесь. И вы видите герб Николая Леонидовича Бенуа, который он заслужил в Si no hay результате preguntas, своей entonces vamos a terminar. Si hay preguntas, con mucho gusto voy a responderlas. невероятной службы в качестве придворного архитектора, главного архитектора Muchas императорского gracias, muy театра, interesante. главного архитектора Unas петербургского, ilustraciones magníficas. человека, Es sobre который todo пользовался interesante ver los proyectos no безусловным realizados уважением e всего imaginar cómo архитектурного podría сообщества ser esto en Petersburgo. Санкт-Петербурга и России в Sí, целом, a mí me encantan estos и dragones. который оставил колоссальное наследие и графическое, En и Barcelona a в nosotros también nos части encantan los dragones en lo neoclásico. формирования городских Con mucha структур в impaciencia vamos a Санкт-Петербурге esperar la и в continuación. La части vez que психологии, viene о которой мы vamos продолжим a разговор hablar на следующей лекции. de la vida personal de Вот, спасибо за Nicolai Benoit, внимание. Еще раз porque хочу se va a привлечь tratar de ваше su внимание hijo к y QR-кодам, которые vamos a ведут hablar de к нашему Nicolai проекту propiamente y резиденции también de cómo las И tradiciones здесь еще creadas один por él графический pueden лист собственноручный Николая seguirse Леонидовича en la Бенуа. obra de su Это, hijo. я думаю, вы уже Muchas узнали, gracias. Петерговский Lo вокзал, esperamos. эскизная Gracias por su перспектива atención. со стороны восточного фасада. Gracias. Buenas Спасибо noches. за внимание.